Лапа кота в моей руке, и я растерянно перебираю каждый пальчик, шлифую каждый коготок. Мне некого винить, кроме себя. Себя и эту проклятую пропитку для обуви. Мой сын принес этого кота лет 10 назад. Неряшливый третьеклассник, весь в подтеках грязи и с разбитыми скулами, отбивший котенка возле школы у ребят на год постарше. Он решительно протянул мне чумазое существо, кричащее от боли и голода. Оба грязные и избитые, держащие друг друга в своих объятиях. Совсем скоро они стали неразлучны. Мальчик Данька и котенок Мишка. Мишка любил и нас с мужем, но когда дома появлялся Данька, то для кота на нем сходился белый свет. Мой сын был для Мишки богом, другом, родной матерью. Мишка спал на подушке у Даньки, лежал на клавиатуре, когда тот пытался играть, и ел из его тарелки. А потом косяком пошли девушки, и только та, у которой на коленях вдруг развалился наш упитанный Мишка, получила одобрение у нас и у сына. Даня теперь служит в армии, и Мишка скучает по нему больше, чем, пожалуй, я и отец. Кот потерянно шатался по дому и почти месяц неотлучно сидел возле двери у входа. А теперь он больше не ждет, но продолжает спать на кровати сына и по-прежнему обтирает с собой клавиатуру, сиротливо задвинутую на угол стола. Ну разве ж я знала, что пропитка, простой спрей для обуви, может таить в себе такую опасность? Вымыв по весне зимнюю обувь, я обработала ее и убрала на полке. Только вот проветрить не догадалась, хотя инструкцию прочитала и сразу же ушла в магазин. На свежем воздухе мне стало немного дурно, но я быстро отдышалась, не придав этому никакого значения. А вот Мишка остался дома, один и с закрытыми окнами, наш старый и добрый кот. Я вернулась не скоро и наткнулась на Мишку в прихожей. Он лежал и с усилием кашлял, а под мордочкой уже натекла лужица прозрачной слюны. Кот смотрел на меня, словно прощаясь, царапая лапами старый линолеум. Пока я соображала, что же мне делать, наблюдая за Мишкой, растерянная, не знавшая, что предпринять, с работы вернулся муж и, обозвав меня нехорошим словом, тут же потащил кота в клинику, и я побежала за ним следом. Только там, отвечая на вопросы врача, я вспомнила вдруг про эту пропитку. Как оказалось, такие случаи уже бывали, и исходы бывают разные. Промывание, капельницы, лекарства. Теперь нам остается только ждать. И я жду, перебирая пальцы на лапах и глажу каждую шерстинку на повисшем хвосте. Хвосте, который раньше так гордо развивался над спинкой, которая теперь провисает меж моих дрожащих коленей. Муж стоит на балконе и мнет сигареты. Он не курит уже 8 лет. И зачем приобрел их, не знает. Табак из-под пальцев летит вниз и оседает на карнизах соседей. К ним он сходит потом и извинится за этот мусор, а пока он терзает мягкие палочки, срывая на них всю ту злость, которую так хочет излить на меня. От пропитки уже нет и следа, но окна остаются открыты, ведь Мишке так хочется дать воздуха, свежего и живительного, чтобы он надышался и изгнал из организма ядовитые пары без остатка. Через месяц должен вернуться Данька, и как же я взгляну сыну в глаза? Он не простит. Он дрался за него с целой толпой, а я не смогла уберечь кота дома. Мишка, маленький серый кот, ты такой же мой сын, и я кусаю язык, чтобы не разреветься. Что толку в слезах? Они не оправдание моей глупости. Я укусила себя, скривившись от боли, и, почувствовав это, очнулся и Мишка. Дернулись губы, ожили усы, и хвост сделал пробный и слабый взмах.
тут же повиснув безжизненно снова. Все обошлось, но расслабляться еще совсем рано. Я несу его в Данькину комнату, опускаю на кровать сына, и кот оживает. Оживает, насколько возможно. Он запускает когти в подушку и с тихим вздохом утыкается в нее носом. Из его глубины бездонной души небольшого кота вырывается утробное мурчание, слабенькое, бархатное, любящее. Это лучшая музыка, что я когда-либо слышала. Оставляю его и иду на балкон помогать мужу рвать сигареты. Нам осталось только дождаться Даньку. Месяц пролетел как один день, и вот уже кот, задыхаясь и крякая, от волнения он забыл, какие звуки должны издавать кошки, висит на плечах своего бога, друга и матери. Не знаю, кто сказал, что у кошек короткая память. Мишка не вспомнил Даньку, он его просто не забывал. Друзья, если вам понравилось видео, напишите свое мнение по данной ситуации и подписывайтесь на наш канал. До встречи!